Как избавиться от скрипа тормозных колодок? Зачастую мы думаем, что скрип тормозных колодок зависит напрямую от их качества, но, к сожалению или к счастью, не всегда так. Первое, что необходимо делать после замены тормозных колодок, это их равномерно, без резких торможений, километров 500 прикатать. И второе, после того, как вы прохватили, либо проехали слишком активно, и вы посчитали, что вы проехали слишком активно, прокатитесь немного без резких торможений, чтобы тормозные колодки и тормозные диски подостыли. Тем самым вы можете избавиться от лишнего скрипа ваших тормозов. Подписывайтесь на наш профиль и следите за выходом новых видео.